дорогие братья и сестры, в этот утренний час я рад всех вас приветствовать. Любовью Господа нашего Иисуса Христа мир вам и хочу поздравить тоже вас с этим праздником, День сошествия Духа Святого, когда Господь полностью раскрылся и показал людям свое могущество, свое Триединство и открыл еще себя как Бог Дух Святой через Иисуса Христа. И слава нашему Господу, что всему этому предшествовала вера наша, которую Господь даровал нам через Иисуса Христа. Он даровал нам эту веру в то, что мы можем получить спасение, что мы можем быть детьми Божьими. И нам нужно только поверить. Несмотря на наши какие-то дела предыдущие, какие-то плохие или хорошие поступки, Господь, не меняя никому ничего, если человек приходит к Нему, достаточно только одной веры, которую мы услышали от нашего Господа. И мы получаем это спасение. И достигаем через веру совершенства в нашем Господе Иисусе Христе, если полностью Ему доверяемся и поступаем так, как Он учит нас. И хотелось бы прочитать такое место для нашего назидания и ободрения, которое записано в послании от Иакова во второй главе. С первого стиха я хотел бы прочитать эту главу полностью. «Братья мои, имейте веру в Иисуса Христа нашего Господа славы, невзирая на лица. Ибо если в собрание ваше войдет человек с золотым перстнем в богатой одежде, войдет же и бедный в скудной одежде. И вы, смотря на одетого в богатую одежду, скажете ему, тебе хорошо сесть здесь. А бедному скажете, ты стань там или садись здесь у ног моих, то не пересуживаете ли вы в себе и не становитесь ли судьями с худыми мыслями. Послушайте, братья мои возлюбленные, не в бедных ли мира избрал Бог быть богатыми верою и наследниками царства, царствия, которое Он обещал любящим Бог Его? А вы презрели бедного, не богатые ли притесняют вас, и не они ли влекут вас в суды? Не они ли бесславят доброе имя, которым вы называетесь? Если вы исполняете закон царский по Писанию и возлюби ближнего твоего как себя самого, хорошо делаете. Но если поступаете с лицеприятием, то грех делаете перед законом, оказываетесь преступниками. Кто соблюдает весь закон и согрешит в одном чем-нибудь, тот становится виновным во всем. Ибо тот же, кто сказал не прелюбодействуй, сказал и не убей. По если ты не прелюбодействуешь, но убьешь, то ты также преступник закона. Так говорите и так поступайте, как имеющие быть судимы по закону свободы. Ибо суд без милости, не оказавшему милости, милость превозносится над судом. Что пользы, братья мои, если кто говорит, что он имеет веру, а дел не имеет? Может ли эта вера спасти его?» Если брат или сестра наги и не имеют немного пропитания, а кто-нибудь из вас скажет им, идите с миром, грейтесь и, и питайтесь, но не даст им потребного для тела, что пользы, так и вера. Если не имеет дел, мертва сама по себе. Но скажет кто-нибудь, ты имеешь веру, а я имею дела, покажи мне веру твою без дел твоих, а я покажу тебе веру мою из дел моих. Ты веруешь, что Бог един, хорошо делаешь, и бесы веруют и трепещут. Но хочешь ли знать неосновательный человек, что вера без дел мертва? Не делами ли оправдался Авраам, отец наш, возложив на жертвенник Исаака, сына своего? Видишь ли, что вера содействовала делам его, и делами вера достигла совершенства? И исполнилось слово Писания, веровал Авраам Богу, и это вменилось ему в праведность» и он наречен Другом Божиим. Видите ли, что человек оправдывается делами, а не верою только? Подобно Ираав, блудница, не делами ли оправдалась, приняв соглядатаев и отпустив их другим путем? Ибо как тело без духа мертво, так и вера без дел мертва. Здесь говорится о той вере, которую мы получили через Иисуса Христа. И Иакова опять приводит нас и тех братьев, для которых он писал, и для нас приводит, что, братья мои, имейте веру в Иисуса Христа, нашего Господа славы, невзирая на лица. И последний стих говорит о том, что ибо как тело без духа мертво, так и вера без дел мертва. И если мы вникнем и просмотрим это все, то вера и дела веры, они неразделимы. Почему? Потому что если человек верует, то он будет и делать дела веры, которые учит его Дух Святой или учит его Господь через Духа Святого и наставляет на всякое доброе дело, как мы читаем. И также Дух говорит Духу нашему, что мы дети его. А так как дети, то Дух Святой учит, чтобы мы исполняли дела, которые подобны как детям божьим, которые мы должны сотворить. И поэтому дело без, э, вера без дел мертва и они неразделимы, так как они идут вместе. но вера в первую очередь почему потому что нужно сначала поверить что есть бог и что он вседержитель, что он творец и Авраам сначала поверил в то, что господь есть его бог, его создатель, и творец, и всякое слово, которое он говорит и учит, и учила тогда Авраама, оно было действенно. И Господь ему когда говорил, что я так сделаю, что эта земля будет твоя, и он так совершил, даже подтвердил э, теми действиями, когда эти жертвы были сожжены огнем, ниоткуда взявшимся, взявшимся от Бога. И это подтвердилось, и это укрепило веру Авраама. И Авраам также говорил, что Бог говорил Аврааму, что у него родится сын, и сын у него родился, хотя уже вроде бы как и время прошло, и уже надо быть как бы много детей иметь, и там нянчить внуков, но Господь дает ему то, что обещал в нужное время, когда Господь знал, что нужно ему было дать это. Но Авраам верил и дождался, и получил обещанное, и также, когда он пошел приносить жертву сына, он тоже поверил Богу, что Господь может все, что Господь даже может и воскресить его сына, если что, а если нет, то он пошлет жертву и усмотрит, так как и после того, что как там получилось, и что Господь остановил его, и он не убил своего сына, он послал эту жертву, и назвали это место, Господь усмотрит, и Господь усмотрел, и также веруя Авраам знал, что так как Господь ему обещал, что придет Иисус Христос, и много будет верующих, много будет последователей, те, которые поверят в Господу. И так и случилось, Иисус Христос пришел, и многие получили спасение, все народы, И в Иисусе, через Иисуса Христа, через веру в Него многие, много-много людей стало верующими и верят в Господа, в Его спасительную жертву. И опять же, Авраам этого уже не видел, но Господь совершил то, что обещал Аврааму, и он веровал в то, что Господь совершил. Также мы когда читаем про вот эту Раав, Раав, что она сделала, она отпустила этих соглядатов, когда Иисус Навин послал их разведать, чтобы вот этот город, который Господь обещал, чтобы им получить в наследство. И когда они пришли, то мы читаем в этой главе, что она говорит, когда вы проходили через море, и мы услышали об этом, что Господь осушил море, и все это сделал. И то, что народы, те, которые там были, перед этим вы победили их, и истребили, Господь предал их в руки. И когда вы пришли сюда, то у них вот этот их дух очень ослаб. Господь ослабил их дух, и они поняли, ну, и говорили, многие люди в этом городе говорили, что Господь, наверное, предал, и, но поверила до конца эта женщина в то, что Господь при, придаст в руки э, народа Божьего этот город, и они истребят, как бы не были они сильны и укреплены этот город. Но Господь так сделал, и она поверила. И вот эта вера привела ее к этим действиям, которые потом спасла ее и ее дом. И мы видим, что вот эта вера, которая привела к этим действиям, и все оно неразделимо. Почему? Потому что она поняла, что нужно держаться Господа и слушаться Глаза Его, и придерживаться к Нему, и тогда получишь спасение. Также мы в свое время услышал то, что только в Иисусе Христе мы можем получить спасение. И только через Него Бог даровал благодать и спасение. Поверили и следуем за Ним. И потом дальше Господь говорит, что так как вы поверили и стали детьми Божьими, то вы должны творить волю Божию. То есть вы должны делать дела веры. И, если мы... и здесь Он напоминает этим братьям, что братья мои, имейте веру в Иисуса Христа, нашего Господа славы, невзирая на лица, так как Иисус Христос не взирал на лица людей, но даровал спасение каждому, кто призовет имя Его, независимо от того, какое его положение, или богатый он, или бедный, он получит спасение, если он призовет имя Господне. Независимо от того, что он делал до того, Господь ему простит все грехи, не уменит ему и не вспомнит ему, потому что он поверил в Иисуса, через которого Господь даровал спасение каждому человеку. И поэтому здесь апостол Иаков напоминает, что братья мои, так и вы помните о том, что перед Господом все мы одинаковые, какие, какие бы мы ни были умные или мудрые, но мудрость мира сего ничто перед Господом, а только то, что Господь нас спас и оправдал, и хочет, чтобы мы были Его детьми, чтобы мы не ссорились, не ругались, но чтобы всегда поступали, так как здесь говорится, так говорите и так поступайте, как имеющие быть судимы по закону свободы, ибо суд без милости не не оказавшему милости. Милость превозносится над судом. Милость Господа превознеслась над всяким судом. По закону, как здесь Напоминалось, что по закону, если бы человек и исполнил весь закон, но в какой-то малости не исполнил его, то он был бы на одинаковом положении, потому что он не исполнил весь закон. И поэтому, видя то, что люди не могли исполнить свой закон, потому что все-таки вот эта плоть, она как бы не давала человеку полностью всецело отдаться Господу. И поэтому Господь пришел, Иисус Христос, помочь людям. И Бог Отец послал Сына Своего, чтобы смиловаться над людьми. И по милости Он даровал это спасение каждому человеку. И поэтому вера прежде всего, но также если вера наша будет только на словах, Потому что Господь говорит, если вы дети Божьи, то вы должны совершить дела, такие, как я совершил, и больше сих дел. Больше, еще больше верующих покаяться через ваши дела, которые вы совершите в вере. Ибо без веры мы будем делать свои дела. Они, может быть, будут вроде бы с одной стороны и хорошими. Но если Господь нам не говорил делать эти дела, то они не будут подкреплены силой Духа Святого. И сила Духа Святого не будет действовать, как в день Пятидесятницы. Господь Иисус Христос обещал, что сойдет на вас Дух Святой, и вы тогда примете силу благовествовать мир о спасении. И все началось с того момента, когда Дух Святой сошел и осенил Духом Божьим, вот этой силой тех братьев, которые Господь, тех апостолов, которых Иисус Христос выбрал. И они говорили языки через Духа Святого. И Дух Святой каждому человеку в отдельности, кто стоял там, говорил о спасении, и они услышали. И их коснулось их сердца, и они открыли свое сердце и поверили, и эта вера их привела к спасению». Дорогие братья и сестры, давайте смотреть каждый на свое сердце и проверять, как Дух Святой действует, поступаем ли мы по вере и совершаем ли мы дела веры в нашей жизни, и какие это дела, это наши дела или это дела веры, которые от Господа, если мы движимы Духом Святым. Слава нашему Господу за Духа Святого, который сошел определенное время и который сейчас, пребывая здесь, подкрепляет каждую душу, уверовавшую и помогает делать дела веры. Просим нашего Господа силы Духа Святого, чтобы совершать любые дела веры, которые нам Господь говорит, что мы совершили. Слава Ему во веки веков. Аминь.